Всем привет, с вами Катя, и сегодня я покажу, как можно сделать какой-нибудь шкафчик, в моем случае это посудомойка, для кукольной кухни, в моем случае это для куклы Monster High. И что нам понадобится? Мне кажется, что оно растянется на две части, потому что клей ПВА очень долго сохнет. Ну не очень, но долго. Но я подготовила и запаслась, если вот на две части. Нам понадобятся ножницы большие и маленькие ножнички. Давайте я их сравню. Вот. Еще могут подойти маникюрные ножнички. Что-то пишущая ручка, например. Пачка от молока. Пустая, естественно. Лезвие. Кисточка. И клей ПВА, ну и полотенце. Я это показывать не буду. Я уже промыла коробочку. После молочка она пустая. И мы должны обрезать ножницами большими. Вот по эту синенькую линию я отмеряла. Вот у меня уже есть готовый экземпляр. Давайте я сравню. Вот я вот так обрезала. Вот что у нас получилось. Еще нам понадобится белый листочек. Я тоже с ним уже проделала некую операцию. Вот был такой листочек. И я обрезала вот эту часть. Я не знаю, посмотрите по ширине, у меня линейки нет. Кисточка. Налитый в рюмочку клей ПВА. Мы берем и мажем клеем одну сторону, любую. Какую вам угодно. Промазать нужно хорошо, особенно углы. Если вы заденете другие стороны, ничего страшного. Вы берете и вот так вот накладываете. Так, точнее, вот. Все. Разравниваете. Вот. Вот у вас тут осталось лишнее. Это так и должно быть. Затем мы переворачиваем вот так. И намазываем эту сторону. Ну вот. Промазываем хорошо, еще раз повторяю. Промазываем хорошо, потому что покрытие тут оно такое. Не очень хорошее. Затем мы вот так ложим. Вот это у нас намазанная сторона. И вот так делаем. И все. У нас вот тут вот осталось. И мы вот так вот туда немножко проделаем. Затем мы переворачиваем и снова мажем. Не спешите. Ну вот. Опять ложим. И опять поделаем. Опять приминаем. Опять. И снова ложим, и снова делаем вот так. Зачем мы разравниваем, потому что, вот это, если у вас так получилось, это ничего. Конечно, лучше, чтобы такого не было, но если получилось, ничего страшного, это потом можно реально обрезать. Вы знаете, что клей ПВА настолько жидкий, что он может пропитаться через бумагу. Так что если вы где-то плохо приклеили, вы можете вот так прям брать, макать клей и прямо вот так проводить. Затем приминаете, чтобы все было очень красиво. Еще раз говорю,
Вот даже у вас, если хорошо приклеились, все равно не жалейте клея, ничего не жалейте, лишний раз промажьте. Лишний раз не помешает. И у меня тут приклеилось. Ну вот. Ну вот, смотрите, это, когда высохнет, мы обрежем. Клей вам будет долго сохнуть. Поэтому продолжение я расскажу во второй части. И я хотела бы сказать то, что нам в этой части не понадобилось. Нам не понадобилось лезвие и маленькие ножницы. Видео получилось коротким, хотя оно должно было получиться еще длиннее за счет того, что я при вас не резала. У меня уже был экземпляр. Ладно, всем пока, смотрите мои видео, поставьте пальчик вверх, напишите внизу ваши замечательные комментарии. Пока-пока, с вами была Катя.